Так, экспериментальное видео, вот все подсоединили, как бы. Теперь пробуем. Включаем вот серым. Включилось зажигание. Еще раз нажимаем, выключилось. То есть это будет первый доп. Канал. Включили, выключили. Вот включаем. Бросай только. Вот. И теперь второй доп. Канал. Вот этот будет тоже минусовой. Он стартер. У нас раз и завелась. Без ключиков, без ничего. Вот. То есть это все будет осуществляться с сигнализацией. Это был пробный запуск. И сейчас серый опять подсоединяем, и она глохнет. Все, спасибо.